Нова газета почала виходити в Одесі. Інтернет для тих, у кого його немає. Засновник видання, колишній редактор одеського віснику Олександр Кам'яний, надає можливість усім, хто не користується комп'ютером, ознайомитись з найважливішими матеріалами щодо подій у місті, країні та світі. Новини, офіційні документи, інтерв'ю, коментарі фахівців. Усе це ви побачите на восьми сторінках газети. Сьогодні редактор видання Олександр Кам'яний у нашій студії. Олександр Едуардович, раді вітати вас в нашій студії. Доброго дня. Здравствуйте. Ми знаємо, що ви підготували для одеситів, та й не лише для одеситів, і усіх, хто має доступ до друкованої інформації, певний подарунок до Нового року. Адже інформація, правдива інформація це також неабиякий подарунок до Нового року. Розкажіть, будь ласка, про газету, яку ми зараз бачимо на нашому столі перед нами. З удовольствием. Здравствуйте всім ще раз. Год тому назад я зарегистрировал газету под названием «Интернет». Интернет с подстрочником для тех, у кого его нет. Ведь не секрет, что не все имеют возможность э, находиться в интернет-пространстве. У многих просто нет компьютеров. Поэтому решили, что все имеют право на информацию. Даже те, у кого нет возможности ее получить из интернета. Э, вот сделали газету. Что сподвигло меня на это? Могу сказать, я вот когда в интернете наблюдаю какую-нибудь информацию, вижу, что есть комментарии или заходы на этот сайт. Обычно это ну максимум 600-500 человек. То есть я понимаю, что 600-500 человек имеют возможность прочитать что-то в интернете, а остальные там 200 тысяч, которые хотели бы тоже что-то узнать. Поэтому сделали газету интернет для тех, у кого его нету. Люди смогут прочесть что-то интересное в этой газете из того, что было в пространстве интернета. Причем, должен вам сказать, что мы освещаем, как бы, что происходит в мире, что происходит в Украине и что происходит в Одессе. Пока вот три основных таких момента в этой газете. Вы довольно известная в Одесской области, в городе Одесса. И когда появилась еще одна ваша газета, то выникла певна напруга одесских политиков. Они трошки занервовали. Как вы думаете, почему? Ну, занервничали, очевидно, умные политики, потому что они понимают, что эта газета сыграет определенную роль и на предстоящих выборах. Я вот здесь в обращении к читателям пишу следующее. Конечно же, не обойдем и вниманием и предстоящие выборы. Все самое интересное о местных и неместных проходимцах, пытающихся пролезть в Верховную Раду, вы также сможете прочитать на страницах нашей газеты. Она будет видоизменяться, естественно. Появятся новые рубрики. Сейчас друг моего сына, он дизайнер в Германии, он предложил новый вариант как будет выглядеть газета, и мы, очевидно, примем этот вариант. Будут другие рубрики вместо «Мир, Украина, Одесса». Значит, будем, будем искать возможности сделать ее более интересной, более читаемой. Но, во всяком случае, идея понятна. У глядачей, напевно, сейчас выникло такое запитание. Хто є спонсором цього видання? І напевне, такі злі язики будуть говорити, що це замовлення певного політика або політиків він фінансує, а ви робите його замовлення. Понятно. Як насправді? Значить, що би я не відветив, все одно будуть говорити, що этот спонсор або тот спонсор. Ребята, не мучайте себе, я вам зараз все розкажу. Значить, помог эту газету випустити світ. И я вот здесь мне пишу, может быть, она у меня достанется, так что вы знали. А еще вы должны знать, что этот номер газеты увидел свет благодаря весьма существенной и необходимой поддержке со стороны председателя Одесской областной организации, Всеукраинской общественной организации, гражданское движение вперед, Олега Чопикова. Спасибо ему за это от Одесситов. Олег Чопиков, вот он, общественный деятель. Идея ему пришлась по душе, и он помог нам чтобы выпустить эту газету. Хотя я вам должен сказать, что выпустить такую газету миллионы не нужны. Я в свое время выпускал частную газету, первую постсоветскую частную газету в городе Одессе, она называлась «Обозрение». Вот поэтому, но тем не, менее, тем не менее, есть люди, которые поняли, что нужно дать возможность одесситам использовать их право на получение информации. Конституционное право, замечу. Дякуємо вам за допомогу у реалізації цього права і бажаємо успіхів у новому році, щоб правдивих, чесних та цікавих, що немаловажно, видань з'являлося набагато більше. Вам. Дякую вам, успіху у всьому. Спасибо.